Здравствуйте. Прошу 50, скорость Ну так, а в чем проблема? Ограничение 50, скорость 77. Да. Хорошо. А? Хорошо, ваши документы, пожалуйста. Да сиди, документы. Мама. Пожалуйста. Поехали, мы спешим. Слави, мама. Удостоверение служебное. Господи, вечно... Самый, Самиленко Володимир Иванович, да? Очень приятно. Пункт 12.10. Правила дорожного движения. Гласит о том, что временные ограничения, ой, дополнительные ограничения скорости вводятся совместно... ну, только в случае совместной установки знака ограничения скорости со знаком проведения дорожных работ и при условии проведения самих и, дорожных и, работ. Нет, там такого нет. Вы должны рухаться, как знак «Поздаїць». Говорят, после знака на км. Ну так это я не знаю. Я не могу быть привлечен к ответственности. Естественно, есть. Давай. Документ. Просто это я вам скажу, инспектор, вы получается ерундой занимаетесь. Ну правила же дорожного движения там как написано, вы же видели. Что ж вы, вам просто нечем заняться, наверное, вечером. Вы вместо того, чтобы реальных нарушить, через двойную сплошную у вас разворачиваются здесь. Через двойную сплошную у вас здесь разворачиваются на копейках, а вы не смотрите. Я ну не здесь, чуть-чуть дальше, там где Но вас там нету. Я. Вот, пожалуйста, водительское удостоверение. Свидетельство о регистрации. Проверять. Я открыл. Я открыл. Я не буду открывать. Я ну я тоже не буду открывать. Я же не обязан выходить из автомобиля. я вам возможность предоставил. Правильно. В правилах, дорожного движения написано. Водитель... Нет, написано. Водитель должен предоставить возможность. Я вам возможность предоставил. капот открыт. Но я тоже не буду открывать, инспектор. Не, я открывать не буду. Я вам предоставил возможность я открыл, проверить. Я, я вам предоставил возможность. Если вы считаете, что вы имеете право открывать, пожалуйста, поднимайте капот, проверяйте. Если вы не считаете, то не надо вот это устраивать ерунду, эту цирк на дороге. Понимаете, я поехал дальше. Вы можете переписать. Нет, вы здесь проверяете. У вас есть рация. Зачем рация, если у меня компьютер на Значит, приходите с компьютером. Я не обязан выходить из автомобиля. Инспектор, я не знаю, это не мои проблемы. У вас какие-то вопросы еще есть? Да, я хочу машину на... Проверяйте, пожалуйста. Вот, я держу... Я держу регистрационный документ. Я вам говорю, я вам предоставил возможность. Дальше делайте, что хотите. запомнили так, А как это вы будете записывать просто да? так? Номер кузова? Да. С, У, П, Тридцать четыре, ноль шесть, двадцать четыре. Тридцать четыре, ноль шесть, двадцать четыре. Они на самом деле вместо того, чтобы заниматься своими прямыми обязанностями, занимаются ерундой. Они останавливают дисциплинированных водителей, а не непонятно кого. Да, там среди дороги то стоял у поперек. И не бачили, и, и милиция недалеко была. И они должны проезжать и дивиться, что делается на дороге, а не стоять и ждать, пока им гроши дадут. Ты закрыл капот? Он да же я же не открыл. Ну, ну я так приоткрыл, да, мы сейчас били? отъедем, я там защелкну. Да. Бен надо ж Нет, будем ждать. Пока винтуда кофе попе там. А что? На предмет угона. Тогда у него еще ориентировку не спросил или там еще. Так да, пусть проверяю. А сики, ты... На сколько ты больше ехать? Я ехал по правилам дорожного движения. 77 километров, хотя здесь можно ехать 90. Ты сейчас будешь на него писать в суд? Наверное буду, не знаю. Если он мне сейчас будет еще что-то рассказывать, что я ему буду капот открывать. Так... Ну в интернет точно. А, а можно? Нет. Не Пожалуйста, подойди сюда. я номер на значка выложу. А вы ничего не забыли сделать? Я... Да ладно, поехали, слава. Не, я понял. А счастливого пути вы должны пожелать. Счастливого пути должны пожелать. Спасибо. До свидания.